Вешние воды напоили пойму. Согретые апрельским солнцем деревья вот-вот зашумят изумрудными кудрями листвы. Ветви ветел распустили почки и пригласили на щедрый пир проснувшихся от зимнего оцепенения насекомых. В рязанские края пришла весна. Вслед за теплом и первыми насекомыми вернулись на родину ласточки. Пернатые странники принесли с собой из жарких стран ясное солнце и веселую песню. Благовещение без ласточек – холодная весна. Так гласит народная примета. То есть, если к 7 апреля вестницы весны не прилетели, то и ждать раннего тепла не приходится. Оно и понятно, ведь для активного лета мелких насекомых нужна энергия солнца. Мелких насекомых в воздухе иногда называют аэропланктоном. Так что ласточек можно сравнить с рыбами или даже с китами, которые питаются зоопланктоном Мирового океана. Хотя еще больше для этого подходят стрижи, о которых мы тоже сегодня поговорим. В ясную и сухую погоду легкокрылым членистоногим ничто не мешает подниматься над макушками деревьев. За своей добычей ввысь следуют и пернатые охотники – ласточки. Но перед дождем воздух наполнен влагой. Насекомые, впитавшие как губки избыток воды, прижимаются к земле. За ними спускаются и ласточки. Они будто льнут, ластятся к самой поверхности. Кажется, касатки касаются крыльями травы и смахивают хвостом придорожную пыль. Отсюда и народная примета. Ласточки летают высоко, к ведру. Ласточки шныряют низко, на дождь. Ведра восходит к древнерусскому «ведра», означающее солнечную сухую погоду в противоположность ненастью. Будет ли днем ведра или дождь, можно угадать по полету ласточек. Используя насекомых в качестве гигрометра, пернатые синоптики дают довольно точный, но краткосрочный прогноз. А вот могут ли ласточки предсказать погоду на месяц вперед, это мы еще проверим. Ареал и биотоп ласточек. Всего в мире орнитологи выделяют почти 90 видов в семействе ласточек. В России встречается примерно 10 из них, а гнездится и того меньше. Шире всех практически во всем северном полушарии встречается ласточка-касатка. На карте ареала салатовым цветом показаны места гнездований, синим – зимовки, голубым – пути миграции, а темно-зеленым – области круглогодичного пребывания. По-другому ласточку-касатку называют деревенской. Она и правда любит сельскую местность и старается держаться поближе к человеку. Деревенская ласточка хорошо известна повсюду. И уж тем более трудно представить, чтобы русский живописец Иван Иванович Шишкин не знал, как она выглядит. Поэтому в Третьяковской галерее я долго не мог оторваться от картины «Рожь», на которой художник изобразил просторы под Елабугой. На переднем плане у самой земли несутся две ласточки по пропорциям крыльев и длинным косицам хвоста, очень похожие на деревенских. Но светлое надхвостье вводит в замешательство. А ведь у ласточки-касатки есть родственница, которая вполне походит на птиц, которых написал художник. Имеется в виду рыжепоясничная ласточка. Правда, ее ареал куда более скромный, чем у деревенской ласточки. И если Иван Иванович не ошибся, то получается, что в 1877 году западная граница распространения этой ласточки в России была гораздо ближе к Казани, чем
сейчас. Впрочем, вернемся к реальным ареалам и более распространенным ласточкам России. В отличие от рыжепоясничной ласточки, куда более известен воронок или городская ласточка. Гнездовой ареал воронка охватывает Европу и Северную Азию. А на зиму эти ласточки, подобно сестрам по семейству, улетают либо в Африку, либо на юг Азии. Научное имя ласточки Делихон урбикум дословно означает «ласточка городская». Однако в крупных мегаполисах для ласточек, в том числе и воронка, все меньше остается мест, где бы они могли без проблем охотиться за насекомыми. В отечественных записках Карл Францевич Рулье уже в 1850 году сокрушался, куда девалась городская ласточка. Словом, город далеко не всегда подходит для городской ласточки. Бетон, асфальт, искусственные газоны, бедные насекомыми, и другие признаки урбанизации так или иначе урезают пернатое разнообразие крупных населенных пунктов. Может быть, поэтому воронки и улетели в деревню, а другие, более дикие популяции вообще гнездятся в скалах и мало зависят от человека. В этом плане куда дальше пошел вид близнец, восточный воронок. Он гнездится на скалах и в нашей стране встречается только на Дальнем Востоке и на юге Сибири. Окраской восточный воронок похож на собрата, но из-под крыла темный, а не светлый. Улетая подальше от людской суеты, переместимся и мы к обрывам по берегам рек и других водоемов. Тут кипит жизнь ласточки-береговушки. Береговушка расселилась в северном полушарии так же широко, как касатка и воронок. Но в отличие от синантропных родственниц, береговые ласточки практически не зависят от человека. Им достаточно песчаного, земляного или глинистого обрыва для того, чтобы вырыть нору для гнезда. Кроме этого, для охоты за насекомыми береговушкам требуется река или озеро. Вид близнец, бледная береговушка, встречается только в Азии. В месте пересечения ареалов бледная береговушка может гнездиться по соседству с береговой ласточкой. Но также бледная береговушка образует отдельные колонии, в том числе довольно далеко от водоемов. На юге азиатской части страны, а также в горах Кавказа, гнездится скальная ласточка. У нее тоже бурый верх, как у береговушки, но грудь светлая, без галстука. Таким образом, наиболее широко в России распространены всего 3 вида ласточек – деревенская, городская и береговая. И еще 4 вида гнездятся в отдельных уголках страны – это рыжепоясничная и скальные ласточки, бледная береговушка и восточный воронок. Ну и чтобы не обидеть автора системы природы Карла Линнея, отметим еще черного стрижа. Поначалу стриж был отнесен к ласточкам, ввиду большого сходства с ними. Но теперь стрижи не только исключены из семейства ласточек, но даже образуют отдельный отряд стрижеобразных, куда, помимо стрижей, входят колибри. В отличие от ласточек, стрижи почти не садятся на открытую землю. А если уж очутились на ней, то хоть и не без труда, но взлетают. На ветвях деревьев стрижей тоже увидишь нечасто. Однако часть птиц подвешиваются на ветвях ночью и спят, в то время как другие могут спать в круговом полете на большой высоте. На проводах, в отличие от ласточек, стрижи обычно не сидят. В итоге неудивительно, что латинское имя стрижа апус означает «безногий». Ноги у стрижей, конечно, есть, и вооружены они достаточно острыми когтями. Так что, занимая ниши в постройках человека или скворечники, стрижи могут не только постоять за себя, но и выселить предыдущих владельцев, в том числе скворцов. Я как-то вешал специальный домик для стрижей под крышей магазина в деревне, но все 3 камеры стрижатника обжили полевые воробьи. А быстрокрылые дети воздуха так и продолжили гнездиться под шифером. Отличие ласточек и стрижей. В полете наши стрижи выглядят целиком черными.
Они гораздо крупнее ласточек и крылья похожи на серп. Поэтому на украинском языке стриж – это серпокрилец. От всех ласточек черный стриж отличается гораздо большими размерами и пропорциями тела. Кроме того, отсутствие белого на пояснице и белого брюшка отличает черного стрижа от воронка и береговушки. Правда, тут надо помнить, что на востоке и юге страны встречаются белопоясный и белобрюхий стрижи, а еще ключехвостый стриж, у которого тоже есть заметные белые участки в оперении. И раз уж мы заговорили про отличия, то вот ключевые признаки наших ласточек. Шитовила-битовила по-немецки говорила, спереди шильца, сзади вильца, сверху синенько суконце, сысподу бело полотенце. Если этой загадки недостаточно, то смотрите ласточки в лицо. Самая крупная ласточка-касатка украшена красным пятнышком на лбу и под клювом. У птенцов и слетков тоже есть эта метка, но цвет менее насыщенный, с оттенками желтого. Кроме того, длинные косицы в хвосте у молодых еще не выросли, и этим они дополнительно отличаются от взрослых ласточек-касаток. Воронок и береговушка заметно меньше деревенской ласточки. Кроме того, хвостики у них короткие. Горло и брюшко у воронка белые. В полете также заметно белую поясницу. У береговушки оперение не черное с синим отливом, как у городской и деревенской ласточек, а бурое. На груди заметен темный платочек или шарфик, которого нет у ее родственниц. Самцы и самки у ласточек практически не отличаются. Только у взрослых ласточек-касаток самца можно определить по более длинным рулевым перьям хвоста. Однако разницу в длине хвоста можно понять только когда супружеская чета сидит рядом. Ну и в процессе проявления чувств становится ясно, кто самец, а кто самка. Происхождение названий ласточек России. В толковом словаре живаго великорусского языка Владимира Даля ласточка спрятана в гнезде слова «ластица». В качестве синонимов указаны ластка, ластвица, ластовка, ластушка. В древнеславянском ласточка была известна как ластовица. Считается, что корень ласт близок к древнерусскому лащити, что означает гладить, полировать. Таким образом подчеркивается склонность ласточек летать низко, распластываясь над землей. Однако есть и несколько других, не менее логичных объяснений. Например, ласточку сравнивают с литовским лакстити – летать и лакстус – быстрый. Кроме того, слово «ластиться», то есть «ласкаться», тоже не стоит сбрасывать со счетов. Ведь выражения «ласточка моя» и «ласковая моя» очень близки по смыслу. Большинство языковедов придерживаются именно такого объяснения. Наконец, все у того же Даля есть слово «ласта» и «ластина», которые означают луг, плоскость, равнину. Как раз в таких местах ласточки и обитают. Перейдем, собственно, к деревенской ласточке. В словаре Даля для нее приведено 4 имени: краснозобка, касатка через букву О, вилохвостка и кошанок. С краснозобкой и вилохвосткой никаких вопросов не возникает. Зоб у деревенской ласточки действительно красный, а хвост похож на вилку для мяса с 2 зубцами. Форма хвоста ласточки настолько характерна, что она используется во многих сферах деятельности человека. Например, в архитектуре зубец с раздвоением вверху так и называется ласточкин хвост. Его можно наблюдать на фортификационных сооружениях Кремля. Как раз длинные косицы, образованные крайними рулевыми перьями хвоста, объясняют имя касатки. В современном варианте касатка пишется через букву А.
В этом случае мы опять вспоминаем о том, что ласточка летает низко, почти касаясь земли или воды. Правда, это уже не столько этимология, сколько каламбур, связанный с чередованием букв О и А. Тем более, что есть еще и утка-касатка с длинными перьями-косицами в крыльях. И точно так же изначально ее имя пишется через букву О, а теперь рекомендуется только А. Кстати, напомним, что касатка – это еще и ласковое обращение к женскому полу, а касатик – к мужскому. То есть ласковый посыл в имени ласточка-касатка получается удвоенный. Ну и загадочное имя Кошанок, Кашанок или Кашняк, возможно, происходит от славянской основы «кош», что значит «дом». Хотя еще больше подходит в качестве исходника кошара, происходящее от тюркского кош и означающее помещение для содержания овец. И как раз кошенок – это та самая ласточка, которая больше всего любит гнездиться в сараях, где содержатся сельскохозяйственные животные. С другой стороны, кашник и кашан – это горшок для каши средней руки, то есть небрежного изготовления. И гнездо ласточки вполне подходит под это описание. Городская ласточка или воронок со своим гнездом-горшочком под стрихой таит не меньше этимологических перипетий. Если мы опять начнем с Даля, то обнаружим, что у него воронок закономерно спрятался в гнезде слова «ворон». При этом в качестве толкования сказано, что воронок – это большой черный стриж, птица из рода ласточек. Это тем более забавно, что одно из устаревших народных названий воронка – стрижик, то есть маленький стриж. Имя воронок, очевидно, получено за вороной, черный окрас оперения, который характерен как для стрижа, так и для городской ласточки. Однако словарь Даля не был бы кладезем, если бы воронок там был только один. Второй воронок улетел в гнездо слова «вереница», где он превратился в веренка. Веренок тоже означает стрижа. Владимир Иванович предполагает, что это название связано с полетом птиц, когда в стае одна следует за другой вереницей. В русском издании «Жизни животных» Брема также можно найти название стрижек, воронок и огранок. У Даля огранок или ограныш – это ограненная вещица, камешек, особенно природою, водою. Такой камешек можно запустить со всего маху в тихое озеро, и полетит огранок, как воронок, подпрыгивая над гладкой водой. У Менсбера можно найти и другие местные названия городской ласточки, например, ластивка и щурок. Последнее ближе по смыслу к береговой ласточке. Береговушку еще называют земляной ласточкой. Среди местных названий за этой птичкой числятся береговой стриж, стрижок, все тот же воронок, чхур, щур, щурок, щурик, землянник и джеркан. Для начала отметим очевидное, что все, связанное с берегом и землей, указывает на места гнездования береговушки. Далее разгадаем относительно несложную загадку с корнем «щур». Вспомним про обычных соседей береговушек – золотистых щурок. Иногда считают, что золотистые щурки получили свое имя за голос. На самом деле слово «щур» легко сближается с «щер», что означает узкую нору или пещеру. Переход «щер» в «щур» легко заметить в выражении «прищурить глаза». Аналогичное чередование этих букв можно отметить у ящура и ящерицы, то есть тех, кто живет в пещере. Таким образом, щур и щурок – вполне подходящее имя для береговушки, если бы не было путаницы с золотистой щуркой и щуром. Последний, кстати, получил имя щур в результате перехода от щир, что значит ярко-красный. Чуждое русской речи джеркан Менсбир отмечает как характерное имя береговушки для берегов Енисея. Скорее всего, это название ласточки заимствовано из тюркских языков.
В этимологическом словаре Фасмера упомянуты чагатайские названия крота и суслика Джумран и Джимран. Ласточка Джиркан, как известно, коллега этих заслуженных землероев. С научными названиями ласточек все обстоит гораздо проще. Хирунда рустика дословно переводится с латинского как «ласточка деревенская». Делихон урбикум – ласточка городская. Тут, правда, слово «делихон» – это анаграмма от «хейливони», что означает «ласточка» на греческом языке. Рипария – научное имя береговой ласточки. На латыни рипа – это берег реки, а рипариус означает береговой. На этом берегу мы и оставим в покое имена наших пернатых героев. Пришла пора понять, кто из трех видов ласточек первым прилетает на родину.